Тамара стояла у окна кухни и смотрела на пустую улицу. Дождь барабанил по подоконнику, и капли стекали по стеклу, оставляя мокрые дорожки. Она держала в руках чашку остывшего чая и не могла заставить себя сделать глоток. В доме было тихо, слишком тихо. Даже часы на стене, казалось, тикали медленнее обычного. Прошло уже 2 года с тех пор, как Михаил умер. 2 года одиночества, которые Тамара пыталась заполнить мелкими делами и заботами. Она вставала рано, готовила завтрак, хотя ела мало. Убиралась в комнатах, которые почти не пачкались. Поливала цветы на подоконниках и разговаривала с ними, потому что больше не с кем было поговорить. Телефон лежал на столе рядом с недоеденным бутербродом. Тамара посмотрела на экран. 3:30 дня. Она знала, что звонить сейчас бессмысленно, но рука сама потянулась к трубке. Пальцы нашли знакомый номер в списке контактов. Имя дочери светилось на экране — Светлана. Гудки. 1, 2, 3. Тамара уже собиралась положить трубку, когда услышала знакомый голос. «Мам, привет». «Что-то случилось?» Тамара вздохнула. Каждый раз одно и то же. Как будто она могла звонить только по экстренным поводам. «Нет, ничего не случилось. Просто хотела услышать тебя. Мам, я на работе. У меня совещание через 10 минут. Давай я тебе вечером перезвоню». «Конечно, перезвони». Тамара постаралась, чтобы голос не дрожал. «Я просто хотела спросить, как ты». «Все нормально, мам. Много работы, устаю. Слушай, мне правда надо бежать. Целую». Короткие гудки. Тамара положила телефон на стол и посмотрела на часы. Вечером Света не перезвонит. Она знала это наверняка. Вечером будет что-то другое. Встреча с друзьями, тренировка в спортзале, просто усталость. А Тамара будет сидеть у телефона и ждать. Она встала и начала ходить по кухне, разглядывая привычные предметы. Старый буфет, который они с Михаилом купили еще когда молодыми были. Вышитая скатерть, которую Тамара сама делала много лет назад. Фотография на стене, они втроем на даче, Свете тогда было лет 10. Девочка смеялась, обнимая родителей за плечи. Тамара остановилась перед этой фотографией и провела пальцами по стеклу. Когда все изменилось? Когда они перестали быть близкими? Тамара пыталась вспомнить точный момент, но в памяти всплывали только обрывки. Света собирает вещи перед отъездом на учебу, Света редко приезжает на каникулы, Света выходит замуж и не зовет мать на примерку платья, Света разводится и не рассказывает подробностей. Тамара вернулась к столу и открыла телефон. Их последняя переписка была неделю назад. Короткие фразы: «Как дела?» «Нормально, мам. Может, приедешь на выходных?» «Не получится, у меня планы». Планы. У Светы всегда были планы. Только вот мать в эти планы не входила. Тамара налила себе свежего чая и села за стол. Дождь усилился. Она смотрела в окно и думала о том, что ей 65, а она чувствует себя так, будто жизнь уже закончилась. Михаил умер, дочь живет своей жизнью, подруги по одной уезжали к детям или болели. Тамара осталась одна в этом большом пустом доме, где каждая вещь напоминала о прошлом. Она встала и пошла в гостиную. Там в углу стоял старый шкаф с вещами Михаила. Тамара еще ни разу не решалась его открыть. 2 года она обходила этот шкаф стороной, делая вид, что его не существует. Но сегодня что-то толкнуло ее подойти ближе. Она положила руку на холодную ручку и замерла. Внутри нее боролись 2 чувства: страх перед воспоминаниями и желание почувствовать близость мужа хотя бы через его вещи. Тамара глубоко вдохнула и открыла дверцу шкафа. Запах нафталина и чего-то еще,
родного и знакомого, ударил в нос. Она закрыла глаза и на секунду представила, что Михаил сейчас войдет в комнату и спросит, что она там ищет. Но Михаил не вошел. Тамара открыла глаза и стала разбирать полки. Старые рубашки, свитера, которые она сама вязала ему на дни рождения. Книги, которые он любил перечитывать. Папка с документами. Тамара открыла ее и стала перебирать бумаги, квитанции, старые справки, письма от родственников. А потом она увидела конверт. Большой, желтый, с надписью «Наша девочка». Тамара узнала почерк Михаила и почувствовала, как сердце забилось быстрее. Она достала конверт и открыла его. Внутри были фотографии. Много фотографий. Света в роддоме, крошечная, завернутая в одеяло. Света делает первые шаги, держась за отцовские руки. Света идет в 1 класс с огромным букетом. Света на велосипеде, Света с мороженым, Света на качелях. Фотография за фотографией, и на каждой эта маленькая девочка улыбается. А рядом с ней всегда родители, Тамара и Михаил, молодые, счастливые, влюбленные не только друг в друга, но и в эту маленькую жизнь, которую они создали. Тамара села прямо на пол, разложила фотографии вокруг себя и начала плакать. Тихо, без всхлипов, только слезы текли по щекам и капали на старые снимки. Она взяла одну фотографию, где Свете было лет 7. Девочка сидела у нее на коленях, обнимала за шею и смеялась. Тамара помнила этот день. Они ездили на озеро, Света нашла лягушонка и пыталась его поймать. Потом они пекли блины на костре, и Света измазалась в варенье с головы до ног. Где эта девочка сейчас? Куда делась та Света, которая бежала к маме с каждой царапиной и радостью? Когда она превратилась в этого вечно занятого человека, у которого нет времени даже на короткий разговор? Тамара вытерла слезы и начала собирать фотографии обратно в конверт. Но остановилась. Нет, она не будет прятать их снова. Она возьмет их с собой. Пусть они лежат на виду, пусть напоминают ей, что когда-то у нее была дочь, которая ее любила. Она встала с пола, пошла на кухню и положила конверт на стол. Потом взяла телефон и снова открыла переписку со Светой. Долго смотрела на экран, думая, что написать. Хотелось крикнуть: «Ты забыла обо мне. Ты бросила меня. Я умираю от одиночества». Но вместо этого она написала: «Света, может, приедешь на выходных? Очень хочу тебя увидеть». Сообщение отправилось. Тамара положила телефон и стала ждать ответа. Минута, 2, 5. Телефон молчал. Тамара встала и пошла в ванную умываться. Когда вернулась, на экране было сообщение: «Мам, не могу. Мне нужно отдохнуть. Работа выматывает». Тамара прочитала эти слова несколько раз. Отдохнуть. Значит, приезд к матери — это не отдых, а какая-то обязанность, повинность. Что-то внутри Тамары сломалось. Она почувствовала, как боль разливается по всему телу, тяжелая и горячая. Она снова взяла телефон, но не стала ничего отвечать. Просто положила его и вышла из кухни. Вечером Тамара не смогла заснуть. Она лежала в кровати и смотрела в темноту. Дождь прекратился, и теперь было слышно, как где-то вдалеке лает собака. В доме скрипели доски, и каждый звук казался слишком громким. Она встала, накинула халат и пошла на кухню. Включила свет и увидела конверт с фотографиями на столе. Тамара села и снова достала снимки. Разложила их перед собой и стала рассматривать. Каждая фотография возвращала ее в прошлое, в те времена, когда жизнь была полной и наполненной смыслом. Вот Света учится ездить на велосипеде. Михаил держит ее за седло, а Тамара стоит рядом и подбадривает.
Света смеется, хотя колено разбито и из него течет кровь. «Мам, я смогу!» — кричала она тогда. И смогла. Вот 1 сентября. Света в белом фартуке и с огромными бантами. Она держит букет астр и старается выглядеть серьезно, но глаза смеются. Тамара помнила, как волновалась в тот день. Как провожала дочь в школу и плакала потом дома, потому что ее малышка взрослела. Вот выпускной. Света в длинном платье, красивая, немного неуклюжая в высоких каблуках. Она обнимает родителей и говорит: «Спасибо вам за все». Тогда Тамара думала, что это навсегда, что их связь не разорвать ничем. А потом Света уехала учиться. Приезжала редко, звонила все реже. Говорила, что у нее много друзей, что жизнь в большом городе интересная и насыщенная. Тамара радовалась за дочь, хотя внутри уже тогда чувствовала пустоту. Михаил успокаивал ее: она молодая, ей нужно жить своей жизнью. Мы же тоже когда-то были такими. Но Тамара не помнила, чтобы она хоть раз забыла позвонить своей матери. Не помнила, чтобы отказывалась приехать, когда родители просили. Может быть, времена изменились. Может быть, сейчас так принято. Тамара сложила фотографии и встала. Она подошла к окну и посмотрела на улицу. Фонари освещали мокрый асфальт, и все казалось пустым и заброшенным. Она прижала лоб к холодному стеклу и закрыла глаза. Ей хотелось кричать. Хотелось позвонить Свете прямо сейчас и сказать все, что накопилось за эти годы. Но вместо этого она вернулась к столу, открыла телефон и начала писать сообщения. Пальцы двигались медленно. Каждое слово давалось с трудом. Тамара писала и стирала, писала снова. Она не хотела обвинять дочь, не хотела вызывать у нее чувство вины. Но и молчать больше не могла. «Света, я хочу рассказать тебе кое-что. Сегодня я разбирала вещи отца и нашла старые фотографии. Там мы все вместе, ты еще маленькая. Я долго смотрела на эти снимки и вспоминала, какими мы были счастливыми. Помню каждый день, каждый момент. Как ты училась ходить и постоянно падала, но упрямо вставала снова. Как ты пошла в 1 класс и плакала, потому что боялась оставаться без меня. Как ты приносила мне цветы, которые рвала в парке, и говорила, что я самая лучшая мама на свете». Тамара остановилась и вытерла слезы. Продолжала писать. «Я не хочу, чтобы ты чувствовала себя виноватой. Понимаю, что у тебя своя жизнь, своя работа, свои проблемы. Но мне очень тяжело. Очень одиноко. После смерти отца я чувствую себя совсем ненужной. Дом пустой, дни тянутся бесконечно. Я звоню тебе, потому что хочу услышать твой голос, почувствовать, что я еще кому-то нужна. Но каждый раз слышу, что ты занята. И я понимаю, что действительно занята. Но мне от этого не легче». Она сделала паузу. Сердце билось так сильно, что казалось, сейчас выскочит из груди. «Сегодня ты написала, что тебе нужно отдохнуть. И я подумала, а разве приезд ко мне — это не отдых? Разве мы не можем просто побыть вместе, поговорить как раньше? Или я стала для тебя обузой? Может быть, я требую слишком многого? Я не знаю. Просто хочу, чтобы ты знала, что я существую. Что я твоя мать. Что я люблю тебя так же сильно, как любила тогда на этих фотографиях. И мне не хватает тебя. Очень сильно не хватает». Тамара дописала последние строки и долго смотрела на экран. Потом нажала кнопку отправки. Сообщение ушло. Она положила телефон на стол и закрыла лицо руками. Что теперь? Прочитает ли Света это сообщение? Поймет ли? Или разозлится и отдалится еще больше? Тамара встала и пошла обратно в спальню. Легла в кровату
и накрылась одеялом. Но сон не шел. Она лежала и думала о том, что будет завтра. И послезавтра. И через месяц. Может быть, ничего не изменится. Может быть, она так и будет жить одна, звонить дочери и слышать: «Мам, я занята». Но где-то глубоко внутри теплилась надежда. Маленькая, хрупкая, но все же надежда. Может быть, Света услышит. Может быть, поймет. Светлана сидела в офисе и смотрела на экран компьютера. Цифры в таблице расплывались перед глазами. Было уже 9 вечера, а она все еще не закончила отчет. Коллеги давно разошлись по домам, и в кабинете было тихо. Только гудел кондиционер и иногда пищал телефон, напоминая о новых сообщениях. Светлана потянулась и потерла глаза. Голова раскалывалась от усталости. Она взяла телефон и пролистала уведомления. Сообщения от подруг в общем чате, реклама какого-то магазина, напоминание о встрече завтра утром. А потом она увидела длинное сообщение от мамы. Первая мысль была: опять. Мама писала часто, и Светлана редко читала эти сообщения до конца. Обычно это были вопросы о здоровье, рассказы о соседях или просьбы приехать. Светлана отвечала коротко, потому что времени не было. И сил тоже не было. Но сейчас что-то заставило ее открыть сообщение и начать читать. Может быть, усталость. Может быть, какое-то предчувствие. Светлана читала медленно, и с каждой строчкой внутри нее что-то сжималось. Мамины слова были простыми, без упреков, но в них чувствовалась боль. Такая глубокая и настоящая, что Светлана почувствовала, как у нее перехватило дыхание. «Я чувствую себя совсем ненужной». Эта фраза застряла в голове. Светлана перечитала ее несколько раз и вдруг поняла, что не может вспомнить, когда последний раз действительно разговаривала с мамой. Не просто отвечала на вопросы, а именно разговаривала. Интересовалась ее жизнью, делилась своей. Она закрыла глаза и попыталась вспомнить. Последний раз она была дома на Новый год. Приехала на 2 дня, большую часть времени просидела в телефоне, а потом уехала раньше, сославшись на срочную работу. Мама не сказала ни слова, только обняла ее на прощание и долго не отпускала. Тогда Светлана не обратила на это внимания. А когда был предыдущий визит? Летом или весной? Светлана не могла вспомнить. Все слилось в одно бесконечное движение. Работа, встречи, тренировки, снова работа. Она жила в режиме постоянной гонки, и мама просто выпала из этого списка приоритетов. Светлана открыла галерею в телефоне и начала пролистывать фотографии. Сотни снимков, с друзьями, из путешествий, с корпоративов. Но ни одной фотографии с мамой. Ни одной. Она встала и подошла к окну. За стеклом виднелись огни большого города, машины ползли по улицам, люди спешили куда-то. Светлана прижала ладони к холодному стеклу и закрыла глаза. Когда она стала такой? Когда перестала замечать самого близкого человека? Мама всегда была рядом. В детстве, когда Света болела, мама сидела у ее кровати всю ночь. Когда у нее были проблемы в школе, мама разговаривала с учителями и защищала ее. Когда Света не поступила в институт с первого раза, мама говорила: «Ничего страшного, попробуем еще». А потом Света выросла, уехала, начала строить карьеру. И мама осталась там, в маленьком доме, одна. Сначала с папой, потом совсем одна. А Света звонила все реже, приезжала все реже. Говорила себе, что это нормально, что так у всех. Но сейчас, читая мамино сообщение, она понимала, что это была ложь. Она просто не хотела тратить время. Не хотела слушать рассказы о соседях и огороде. Не хотела видеть, как мама стареет. Это пугало ее.
И было проще держать дистанцию. Светлана вернулась к столу и еще раз перечитала сообщение. Слезы текли по щекам, но она не вытирала их. Просто сидела и плакала, чувствуя, как внутри разрастается чувство вины и стыда. Разве мы не можем просто побыть вместе, поговорить как раньше? Как раньше. Светлана вспомнила, как они с мамой могли разговаривать часами. О чем угодно, о книгах, о мальчиках, о планах на будущее. Мама всегда слушала внимательно, не перебивала, давала советы, когда нужно, и просто обнимала, когда слов было недостаточно. Когда они перестали так разговаривать? Когда Света решила, что выросла и больше не нуждается в маминой поддержке? Она взяла телефон и хотела написать ответ. Но что написать? «Прости?» Это слишком просто. «Я приеду?» Это должно быть не обещание, а действие. Светлана посмотрела на часы. 9:30. Если она сейчас выйдет, то доберется до маминого дома к часу ночи. Но она не могла ждать до утра. Не могла оставить маму в этой боли еще на одну ночь. Она выключила компьютер, схватила сумку и вышла из офиса. На улице было холодно. Светлана подняла воротник куртки и быстро пошла к машине. Завела двигатель и выехала на трассу. Дорога была пустой. Светлана ехала быстро, почти не глядя по сторонам. В голове крутились мамины слова. «Я чувствую себя совсем ненужной». Как она могла допустить такое? Как могла быть настолько слепой? Света вспомнила, как мама звонила ей позавчера. Она ответила, стоя в очереди в кофейню, и сказала: «Мам, я занята». Даже не спросила, как у нее дела. Просто отмахнулась, как от назойливой мухи. А сколько было таких звонков? Сколько раз мама слышала это: «Я занята». Светлана не знала. Но знала, что слишком много. Тамара не спала. Она лежала в кровати и смотрела в потолок. Телефон лежал на тумбочке рядом, и Тамара боялась на него смотреть. Она знала, что Света, скорее всего, еще не прочитала сообщение. Или прочитала, но не ответила. Может быть, она не должна была писать. Может быть, это была ошибка? Тамара переворачивалась с боку на бок и не могла найти себе места. Она боялась, что дочь обидится. Или разозлится. Или просто проигнорирует. В 1:30 ночи Тамара услышала звук машины под окнами. Она не обратила внимания, думая, что это кто-то из соседей. Но потом хлопнула дверца, и послышались шаги. Быстрые, уверенные. Кто-то шел к ее дому. Тамара поднялась с кровати и включила лампу. Сердце забилось чаще. Она подошла к окну и выглянула. На улице стояла машина, а у калитки стояла Света. Тамара не поверила своим глазам. Она зажмурилась и открыла их снова. Света была здесь. Она стояла у калитки и смотрела на дом. Тамара схватила халат и побежала к двери. Руки дрожали, и она не могла сразу открыть замок. Наконец дверь распахнулась, и Тамара вышла на крыльцо. Света стояла уже во дворе. Ее лицо было бледным, глаза красными. Они смотрели друг на друга несколько секунд, не двигаясь. А потом Света сделала шаг вперед и обняла мать. Тамара обняла ее в ответ и почувствовала, как дочь дрожит. Они стояли так долго, не говоря ни слова. Просто держали друг друга, и это было важнее любых слов. «Прости», — наконец прошептала Света. «Прости меня, мам». Тамара гладила ее по голове и плакала. Она не могла говорить, только прижимала дочь к себе сильнее. Они вошли в дом. Света сняла куртку и села на кухне. Тамара поставила чайник и достала печенье. Руки все еще дрожали. «Я прочитала твое сообщение», — сказала Света тихо. «И поняла, что не могу ждать до утра.
Не могу оставить тебя одну еще на одну ночь. Тамара села напротив и взяла дочь за руки. Я не хотела тебя обвинять. Я знаю. Но ты была права. Во всем права. Я действительно забыла о тебе. Я была настолько поглощена своей жизнью, что не замечала, как тебе плохо. Света вытерла слезы и продолжила. Я помню, как ты всегда была рядом. Всегда. Когда мне было плохо, когда у меня были проблемы, когда я просто хотела поговорить. Ты всегда находила время. А я не нашла времени даже позвонить нормально. Тамара покачала головой. Ты взрослая, у тебя своя жизнь. Это не оправдание, мам. Наличие своей жизни не означает, что я должна забыть о родителях. Ты дала мне эту жизнь. Ты вырастила меня, всегда поддерживала. А я отплатила тебе равнодушием. Они пили чай и разговаривали. Впервые за много лет разговаривали по-настоящему. Света рассказывала о работе, о том, как устала от бесконечной гонки. О том, что после развода чувствовала себя потерянной и пыталась заполнить пустоту работой и встречами с друзьями. Но это не помогало. Тамара рассказывала о том, как тяжело ей было после смерти Михаила. Как она просыпалась и не понимала, зачем вставать. Как дни сливались в одно серое пятно. Как единственным светлым моментом были звонки Свете, но даже они превратились в источник боли. «Я думала, что ты просто не хочешь со мной общаться», — призналась Тамара. «Что я тебе надоела?» «Нет, мам. Никогда. Я просто была слепой. Думала только о себе». Света достала телефон и показала маме фотографии, которые Тамара прислала в сообщение. Я посмотрела на эти снимки и вспомнила, какими мы были. Какой ты была мамой. Лучшей на свете. И я поняла, что не хочу потерять тебя. Не хочу, чтобы когда-нибудь было слишком поздно. Тамара обняла дочь снова. Они сидели на кухне до самого утра, разговаривали и молчали, просто были рядом. И это было то, чего так не хватало им обеим. Утро встретило их солнечными лучами, пробивающимися сквозь занавески. Света осталась ночевать в своей старой комнате, которую Тамара не трогала все эти годы. Кровать была застелена тем же покрывалом, на полках стояли старые учебники и книги. Даже плакаты на стенах остались. Света проснулась и несколько секунд смотрела на потолок, пытаясь понять, где она. Потом все вернулось: ночная дорога, разговор с мамой, слезы и объятия. Она встала и подошла к окну. Во дворе мама поливала цветы. Двигалась медленно, осторожно. Света заметила, как постарела ее мать. Морщины вокруг глаз, сутулые плечи, седые волосы. Когда это произошло? Она оделась и спустилась вниз. Вышла во двор. «Доброе утро», — сказала Тамара и улыбнулась. Эта улыбка согрела Свету изнутри. Она подошла и обняла мать. «Давай я помогу». Они вместе закончили поливать цветы, потом Света помогла прополоть грядки. Работа была простой, но приятной. Они разговаривали о всяких мелочах, о соседях, о погоде, о том, что нужно починить в доме. Света слушала внимательно и впервые за долгое время не думала о работе. После завтрака они сели на веранде с чаем. «Знаешь, мам, я поняла кое-что», — начала Света. «Я всю жизнь куда-то бежала. Сначала в институт, потом на работу, потом строила карьеру. Мне казалось, что я должна успеть все и сразу. Что остановка равна провалу». Тамара кивнула: «Мы все через это проходим. Хотим доказать себе и другим, что чего-то стоим. Но я забыла, что по-настоящему важно. Забыла о тебе. О доме. О том, что дает силы и смысл. Ты не забыла, Светочка. Ты просто потерялась на время.
Бывает. Я не хочу больше так жить. Света посмотрела маме в глаза. Не хочу, чтобы работа была единственным, что есть в моей жизни. Хочу приезжать к тебе. Не по праздникам, а просто так. Хочу, чтобы мы снова были близкими. Тамара взяла дочь за руку. Я тоже этого хочу. Очень. Они сидели молча, держась за руки, и смотрели на сад. Пели птицы, шелестели листья на ветру. Все было спокойным и правильным. «Мам, расскажи мне о папе», — попросила Света. «Я почти не спрашивала тебя об этом после его смерти. Боялась сделать тебе больно». Тамара вздохнула. Говорить о Михаиле было тяжело, но она понимала, что дочь имеет право знать. «Он очень скучал по тебе», — начала Тамара. «Особенно последний год. Говорил, что хочет увидеть тебя, поговорить. Но не хотел тебя беспокоить. Знал, что у тебя много дел». Света почувствовала, как внутри все жалось. «Я не знала». «Он не хотел, чтобы ты знала. Говорил, пусть живет своей жизнью. Мы тут справимся. Прости, мам. Прости, что не приехала попрощаться». Тамара обняла дочь. «Ты приехала на похороны. Это главное. Но это не то же самое. Я могла приехать раньше. Могла провести с ним больше времени. Не вини себя». Отец понимал. Он всегда понимал. Они просидели на веранде до обеда, вспоминая Михаила. Тамара рассказывала истории из их совместной жизни, а Света слушала и удивлялась, как много она не знала о собственном отце. Он был не просто строгим папой, которого она помнила из детства. Он был человеком со своими мечтами, страхами и надеждами. «Знаешь, что он сказал перед смертью?» — спросила Тамара тихо. Сказал: «Береги нашу девочку». Я понимала, что он имел в виду не только тебя. Он имел в виду нашу связь. Семью. Света вытерла слезы. «Я буду беречь. Обещаю». После обеда они разобрали остальные вещи Михаила. Тамара достала его любимый свитер и прижала к лицу. «Я не могу выбросить», — призналась она. «И не надо, мам. Оставь то, что хочешь оставить». Они оставили несколько вещей: свитер, книги, трубку, которую Михаил любил держать в руках, даже когда не курил. Остальное решили отдать нуждающимся. «Он бы хотел, чтобы эти вещи кому-то пригодились», — сказала Тамара. Работа заняла весь день. Когда закончили, обе были уставшими, но чувствовали облегчение. Как будто сняли тяжелый груз. Вечером Света позвонила на работу и сказала, что берет 2 дня отгулов. Начальник был недоволен, но Света не стала оправдываться. Просто сказала, что это важно, и отключилась. «Я останусь до послезавтра», — сообщила она маме. «Если ты не против». Тамара улыбнулась. «Я буду только рада». На следующий день они решили навестить соседку Тамары, Анну Петровну. Старая женщина жила одна в доме через 2 участка. Тамара часто заходила к ней, помогала по хозяйству. Анна Петровна встретила их радостно. Накрыла стол, достала варенье и пироги. Света смотрела, как мама общается с соседкой, и видела, что у нее здесь есть своя жизнь. Не такая яркая и насыщенная, как в большом городе, но своя. Тамара знала всех соседей, помогала им, и они помогали ей. «Твоя мама золотой человек», — сказала Анна Петровна, когда Тамара вышла на минуту. «Всегда поможет, не откажет никому». Света кивнула: «Я знаю. Просто забыла об этом на время». Анна Петровна внимательно посмотрела на нее. «Не забывай больше. Родители не вечны. Однажды их не станет, и тогда будет слишком поздно». Эти слова отозвались болью в груди. Света подумала о том, что могла потерять мать, так и не успев сказать ей важные слова. Когда они вернулись домой, Света предложила: «Мам,
Давай сходим на кладбище к папе. Тамара согласилась. Они купили цветы и поехали. Кладбище было тихим и пустынным. Могила Михаила была ухоженной, Тамара регулярно приезжала сюда. Света положила цветы на могилу и присела на скамейку рядом. Тамара села рядом. «Прости, пап», — тихо сказала Света. «Прости, что не была рядом. Что не приехала попрощаться. Что забыла о тебе и о маме». Тамара обняла дочь за плечи. Они сидели молча, каждая думала о своем. Ветер шелестел листьями, и казалось, что это Михаил отвечает им. «Он простил бы тебя», — сказала Тамара. «Он всегда прощал. Я знаю. Но мне нужно простить себя». Они уехали с кладбища уже вечером. Дома Тамара приготовила ужин, и они ели молча. Каждая была погружена в свои мысли. «Знаешь, мам, я думала о том, чтобы переехать сюда», — вдруг сказала Света. Тамара удивленно посмотрела на дочь. «Что? Но у тебя работа, жизнь в городе». «Какая жизнь? Офис, квартира, снова офис. Друзья, которые тоже вечно заняты. Я устала от этого. Но ты так долго строила карьеру. И что она мне дала? Деньги? Я их трачу на вещи, которые мне не нужны. Статус? Меня это не делает счастливой. Я хочу жить нормальной жизнью. Хочу просыпаться и видеть смысл в том, что делаю». Тамара взяла дочь за руку. «Я не хочу, чтобы ты жертвовала своей жизнью ради меня». «Это не жертва, мам. Это выбор. Я хочу быть рядом с тобой. Хочу помогать тебе. Хочу, чтобы у нас было время друг для друга». Тамара молчала. Внутри боролись радость и тревога. Она хотела, чтобы дочь была рядом, но боялась, что Света пожалеет о своем решении. «Подумай хорошо», — сказала она наконец. «Это серьезное решение. Не принимай его сгоряча». Света кивнула. «Я подумаю. Обещаю». Вечером они сидели на веранде и смотрели на звезды. Было тихо и спокойно. Света чувствовала, что впервые за много лет может просто дышать. Здесь, рядом с мамой, она чувствовала себя дома. Утром Свете нужно было уезжать. Она собрала вещи, но уходить не хотелось. Тамара стояла у калитки и провожала дочь. «Приезжай скорее», — сказала она и обняла Свету. «Я приеду через неделю», — пообещала Света. «И не на один день. Возьму отпуск». Тамара улыбнулась. «Буду ждать». Света села в машину и помахала маме. Ехала обратно в город и думала о том, что изменилось за эти 2 дня. Она чувствовала себя по-другому. Легче. Будто сбросила с плеч тяжелый груз. В городе ее встретила привычная суета. Пробки, шум, люди, спешащие куда-то. Света приехала в свою квартиру и огляделась. Пустые стены, минималистичная мебель, никаких личных вещей. Это место не было домом. Это была просто ночлежка между рабочими днями. Она открыла ноутбук и написала заявление на отпуск. 2 недели. Потом позвонила риэлтору и попросила оценить квартиру. Риэлтор удивился, но согласился приехать на следующий день. Света понимала, что действует импульсивно. Но впервые за долгое время она чувствовала, что делает правильную вещь. На работе ее встретили холодно. Начальник вызвал в кабинет и устроил разнос за внезапный отгул. Света слушала молча и не оправдывалась. Когда он закончил, она сказала: «Я беру отпуск на 2 недели. После отпуска мы обсудим мои дальнейшие планы». Начальник поднял брови. «Что это значит?» «Это значит, что я думаю об увольнении». Он был шокирован. Света была одной из лучших сотрудниц, и терять ее он не хотел. «Может, поговорим? Если тебя что-то не устраивает,
Мы можем все обсудить. Света покачала головой. Дело не в работе. Дело во мне. Мне нужно время подумать о своей жизни. Она вышла из кабинета и вернулась к своему столу. Коллеги смотрели на нее с любопытством, но никто не решался спросить. Света доделала текущие дела и ушла домой раньше обычного. Дома она позвонила маме. «Когда ехала?» — спросила Тамара. «Хорошо. Мам, я взяла отпуск. Через несколько дней приеду к тебе снова. Правда?» В голосе Тамары звучала радость. «Правда. И останусь надолго. Мне нужно многое обдумать». Они разговаривали почти час. Тамара рассказывала о своих планах на огород, Света делилась мыслями о будущем. Это был обычный разговор, но для них обеих он был важным. Они снова были близки. Когда Света положила трубку, она почувствовала, что улыбается. Впервые за долгое время у нее появилось что-то похожее на надежду. Света провела следующие дни в раздумьях. Она встречалась с риэлтором, обсуждала продажу квартиры. Смотрела вакансии в маленьких городах рядом с домом мамы. Думала о том, чем могла бы заниматься. Подруги не понимали ее решения. Одна из них, Марина, пришла в гости и устроила настоящий допрос. «Ты серьезно хочешь все бросить и уехать?» — спрашивала она. «У тебя отличная работа, хорошая зарплата. Ты с ума сошла?» Света спокойно ответила: «Может быть. Но я не могу больше так жить». «Так как? У тебя все есть». «У меня ничего нет, Марина. Работа, которая высасывает все силы. Квартира, в которой я только сплю. Друзья, с которыми я вижусь раз в месяц. Это не жизнь». «А что жизнь? Сидеть в деревне и ухаживать за огородом?» «Может быть», — Света улыбнулась. «Почему нет?» Марина покачала головой. «Тебе просто нужен отдых. Съездишь к маме, отдохнешь, и все встанет на свои места». Но Света знала, что это не так. Что-то внутри нее изменилось безвозвратно. Она больше не хотела гнаться за призрачным успехом. Хотела жить настоящей жизнью, рядом с людьми, которые ее любят. Через неделю она снова поехала к маме. Привезла с собой 2 сумки вещей и ноутбук. Тамара встретила ее на пороге и обняла. «Как я рада тебя видеть!» «Я тоже рада, мам». Они зашли в дом, и Света огляделась. Все было так же, как неделю назад, но теперь она смотрела на это место другими глазами. Это мог стать ее дом. Ее новая жизнь. «Мам, я все обдумала», — сказала она за ужином. «Я хочу переехать сюда. Не сразу, но в ближайшие месяцы. Продам квартиру, найду работу здесь. Может быть, удаленную. Или что-то местное». Тамара внимательно смотрела на дочь. «Ты уверена?» «Это большое решение». «Уверена». «Я никогда не была так уверена ни в чем». Тамара взяла дочь за руки. «Тогда я буду только рада». «Очень рада». Они обнялись, и Света почувствовала, как на душе становится легко. Она сделала правильный выбор. Знала это всем сердцем. В следующие дни Света начала изучать возможности. Оказалось, что в соседнем городке есть несколько компаний, которые нанимают удаленных сотрудников. Она разослала резюме и уже через несколько дней получила приглашение на собеседование. Собеседование прошло успешно. Света получила предложение о работе с хорошей зарплатой и гибким графиком. Она могла работать из дома, приезжая в офис только раз в неделю. «Мам, у меня получилось», — радостно сообщила она Тамаре. «Я нашла работу». Тамара обняла дочь. «Я горжусь тобой». Света почувствовала, как внутри разливается тепло. Давно она не слышала этих слов. И давно не чувствовала,
что действительно заслуживает гордости. Прошло 3 месяца. Света переехала к маме и обустроила себе рабочее место в бывшей папиной комнате. Тамара не возражала, наоборот, была рада, что комната снова обжита. Жизнь наладилась. Света работала удаленно, и у нее оставалось много времени на маму и дом. Они вместе готовили, ухаживали за садом, ходили в гости к соседям. Света познакомилась с местными жителями и удивилась, насколько открытыми и дружелюбными они были. Однажды к ним в гости пришла Анна Петровна с внуком. Молодой человек лет 30, Алексей, работал учителем в местной школе. Они разговорились, и Света обнаружила, что ей интересно с ним общаться. «Приятный парень», — заметила Тамара после их ухода. Света улыбнулась. «Да, приятный». Тамара хитро посмотрела на дочь. «Может, пригласишь его на чай как-нибудь?» «Мам!» Света засмеялась. «Не начинай». Но в глубине души ей было приятно. После развода она закрылась от отношений, думая, что любовь — это лишние проблемы. Но сейчас, в этой спокойной, размеренной жизни, она почувствовала, что готова снова открыться. Алексей действительно пришел в гости через несколько дней. Они гуляли по вечернему саду, разговаривали о книгах и жизни. Света чувствовала, что между ними есть что-то. Какая-то тонкая связь, которая могла перерасти во что-то большее. «Ты не жалеешь, что уехала из города?» — спросил он. Света покачала головой, ни капли. «Это лучшее решение в моей жизни». «Смелое решение», — заметил Алексей. «Не каждый на такое решится. Просто я поняла, что важно на самом деле. Семья, близкие люди, возможность жить, а не выживать». Алексей кивнул. «Я тоже вернулся сюда после института. Все думали, что я сумасшедший. Мог бы работать в столице, зарабатывать большие деньги. Но я хотел быть здесь, учить детей, жить рядом с родителями». Света улыбнулась. «Значит, мы оба немного сумасшедшие». «Похоже на то». Они засмеялись, и Света почувствовала, как на душе становится тепло. Она была счастлива. Просто счастлива. Тамара наблюдала за ними из окна кухни и улыбалась. Ее девочка снова смеялась. Снова была живой. И это было главное. Вечером, когда Алексей ушел, Света помогала маме мыть посуду. «Он мне нравится», — призналась она. «Я вижу», — Тамара улыбнулась. «И ты ему тоже нравишься. Рано еще об этом говорить». «Почему рано?» «Ты свободна, он свободен. Дайте себе шанс». Света обняла мать. «Спасибо тебе, мам». «За что?» «За то, что ты есть. За то, что ждала меня. За то, что написала то сообщение». Тамара погладила дочь по волосам. «Я всегда буду ждать тебя. Всегда». Прошел год. Света полностью обустроилась в новой жизни. Работа шла хорошо, она даже получила повышение. С Алексеем они встречались уже несколько месяцев, и отношения развивались медленно, но верно. Он был терпеливым, внимательным, понимающим. Все то, чего не хватало в ее первом браке. Тамара расцвела. Она снова чувствовала себя нужной. Дочь была рядом, они проводили вместе каждый день, разговаривали, смеялись. Дом снова был наполнен жизнью. Однажды за завтраком Света сказала: «Мам, я думала о том, чтобы открыть небольшое кафе здесь. Что думаешь?» Тамара удивленно посмотрела на дочь. «Кафе?» «Да. Небольшое, уютное. Где люди могли бы собираться, пить чай, есть домашнюю выпечку. Может быть, проводить какие-то мероприятия. Вечера поэзии, встречи книжного клуба». Тамара задумалась: «А ты умеешь готовить?» Света засмеялась: «Ты научишь. Вместе мы справимся». Тамара улыбнулась:
это интересная идея. Давай попробуем. Они начали планировать. Нашли небольшое помещение в центре, договорились об аренде. Тамара учила дочь готовить пироги, торты, печенье. Света разрабатывала меню и оформление. Алексей помогал с ремонтом. Через 3 месяца кафе открылось. Назвали его просто «У Тамары». Это было уютное место с деревянными столами, мягкими креслами и запахом свежей выпечки. Люди начали приходить. Сначала немного, потом все больше. Света стояла за прилавком и улыбалась гостям. Тамара хлопотала на кухне. Они работали в паре, дополняя друг друга. Это была их общая мечта, их общее дело. Вечером, когда кафе закрылось, они сидели за столиком и пили чай. «Устала?» — спросила Света. Тамара покачала головой. «Нет. Я счастлива». Света взяла мать за руку. «Я тоже. И знаешь что, мам? Все началось с того твоего сообщения. Если бы ты не написала мне тогда, я бы так и продолжала жить в пустоте». Тамара улыбнулась. «Я просто не могла больше молчать. Боялась потерять тебя окончательно. Ты меня не потеряла. Наоборот, ты вернула меня к жизни». Они сидели молча, держась за руки. За окном садилось солнце, окрашивая небо в розовые и золотые цвета. Где-то пели птицы, кто-то смеялся на улице. Жизнь продолжалась, и она была прекрасна. Света подумала о том пути, который они прошли вместе. От боли и отчуждения к близости и любви. Это было нелегко, но они справились. Потому что не отпустили друг друга. Потому что дали себе шанс. «Мам, давай договоримся», — сказала Света. «Мы будем встречаться не по праздникам, а по жизни. Каждый день. Как раньше». Тамара улыбнулась сквозь слезы. Договорились. По жизни. Они обнялись, и в этом объятии была вся любовь, которую они хранили друг для друга все эти годы. Незримая нить, связывающая мать и дочь, больше не была натянута до предела. Она была крепкой и надежной. И ничто не могло ее порвать. Когда они вышли из кафе, на улице уже зажглись фонари. Алексей ждал Свету у машины. Тамара помахала им рукой и пошла домой. Она шла медленно, вдыхая вечерний воздух и думая о том, как все изменилось. Год назад она была одинокой женщиной, потерявшей смысл жизни. А сегодня у нее есть дочь рядом, общее дело, надежда на будущее. Жизнь снова обрела краски. Дома Тамара зажгла свечу перед фотографией Михаила. «Наша девочка вернулась», — тихо сказала она. «Ты был прав. Она просто потерялась. Но нашла дорогу домой». Она постояла немного, глядя на фотографию, потом пошла на кухню готовить ужин. Света обещала прийти позже, они хотели посмотреть вместе старый фильм. Тамара улыбалась, накрывая на стол. Ее дом снова был полон жизни. Ее сердце снова было полно любви. И это было самое главное. Когда Света пришла, они сели на диван, укрылись пледом и включили фильм. Света положила голову маме на плечо, как делала в детстве. Тамара гладила ее по волосам. «Я люблю тебя, мам», — прошептала Света. «И я тебя люблю, доченька. Больше всего на свете». Они смотрели фильм, и за окном медленно наступала ночь. А в доме было тепло и уютно. Потому что они были вместе. И это было все, что им было нужно.